И у нас фон обновили. Видите, да? Ну вот сейчас даже лучше покажу. Вот. Вот наш обитель. Теперь какой? Но как ни странно, вот обитель звезд верхний ярус не обновили. Он все же тот же летний фон. Зато рощу обновили. Вот только в рощу выйти я не могу. Как вы видите, я котенок еще воробейненькая. Поэтому могу показать только переход туда. Вот. Рощу светлячку. Лишь бы на нее сейчас случайно не тыкнуть. Хотя у меня переход, поэтому не должна. Табличка вот эту должна вылезти. Вот роща. Светлячку. Светлячков, конечно же, теперь нету. Ну, что поделаешь. Жалко, конечно, но нету. Я еще вчера забыла сказать, что 22-го на нас напала собака. Скрин из собаки у меня есть, скрин один. Я сейчас покажу его. Вот скрин собаки. Ну, такая вот собака. Это на водопаде скрин. Не мой. Не знаю, чей, но не мой точно. Вот так вот. В общем, буду прощаться. Простите мой хриплый голос. У меня кашель просто. Вот. И пока.